Добрый день, друзья! Это пасека Лаврова, Витебская область. Сегодня у нас 19 июня. Я вам сегодня покажу и расскажу, на каком этапе технологии моих работ я остановился, что мы сделали за это время. Вы меня не видели, я вам ничего не показывал, поэтому я думаю, что нужно показать эти этапы, что я сделал и что нам предстоит еще сделать. Значит, с тех пор, как я вам показывал, маточек мы выбрали, маточники, по одному маточнику мы оставляли, показывал, как маточки выходили, проверяли выход маток из маточников. Мы это проконтролировали. Потом матки облетелись у нас. Очень хорошо в этом году матки сделали облет. Как раз совпала неплохая, хорошая погода. Матки заработали. Когда матки стали откладывать яйца, у нас по технологии моей, по моей методике, необходимо сюда поставить вощину, убрать медовые рамки в отводок и противоротозные полоски поставить в основные семьи. А в отводке у нас уже семьи отводки стали сильными. Пчел стало много. Полный корпус, когда мы перенесли часть медовых рамок сюда, они стали полные корпуса по 12 рам. Сейчас я вам покажу, что тут у нас в отводке. И заключили маток, заключили в клетке. Заключаем мы на 10 дней. Это примерно 22 июня мы будем маток убирать, с клетками убирать из отводка и отводок. Когда выражем маточники, которые там пчелы отстроили, выражем маточники и соединим с основной семьей. Но предварительно покладем сюда разделительную решетку. Вот два магазина будут стоять. Пчелы уже работают на этих двух магазинах. Отстраивают там вощину. И где-то 22 июня мы соединим отводок с основной семьей. И получится вот такая семья-медовик, которая будет хорошо работать плодотворно на главном взятке. Ну вот, посмотрим, как подготовились у нас отводки. Вот сейчас отводок покажем, что представляет собой отводок. Ну вот отводок уже 12 рам. Здесь очень много пчел. Матки прошлогодние, но работают хорошо. У нас отводок состоял, я вам напоминаю, мы брали две расплодные рамки, расплод закрытый на выходе из основной семьи. Две медовые рамки и 5-я рамка была у нас сушь с водичкой. Потом подставляли мы вощину. Вощину они отстроили. Где-то мы тут подставили 3 вощины, по-моему, или даже 4. И добавили потом сюда медовые рамки, занесли. Значит, можно сразу показать вот крайнюю рамку, сколько пчел в отводке. Ну, чтобы вы представление имели. Чтобы вы представление имели, что представляет собой отводок, когда мы соединим с основной семьей, что за семья-медовик будет. Ну вот, это крайняя рамка. Она расплодная. С расплодом. Ну это хорошо. Расплода много. Еще ж пчелы выйдут. Вот, посмотрите, что делается. Пчелы не умещаются. Вот пасмурно сегодня. Они, видите, что? Они не в работе, не в поле. Поэтому вот сидят, и их собралось довольно много. Ну, зато показательно, что вы будете представлять, сколько-то пчел. Так, теперь я вам покажу, как мы маточку заключили в клетку. Вот.
Сейчас я немножко раздвину рамки. Вот, мы нашли, уже прошли все семьи отводки, нашли маток и заключили их в клетки. Вот обыкновенно клетка, там корма нет в этой клетке. Матка, ну, даже видно, что она там бегает. Так, посмотрю. Чтоб, ну так, ну она видна, может не увидим. Ну, пчелки ее клетку вот кормят ее. То есть она прекрасно 10 дней сидит, пчелы ее кормят. В клетке. 22 июня, сегодня 19, мы клетки будем убирать и будем вырезать свящевые матки. Их будет свящевых маточников мало здесь, потому что матка в клетке, они чувствуют примерно 1-2 маточника свящевых там будет. Но надо все рамки просмотреть, чтобы вырезать, и потом мы будем составлять. Вот, ну вот представляете, какой отводок перед соединением с основной семьей, какой отводок и какая это будет сила, сколько пчел будет на главном взятке. Вот почему у меня и получается много меда. Сильная семья, большая. И что интересно, как я заметил уже из практики, пчелы отводка, они работают как бы на свой корпус. У нее литок же остается на этой стороне, когда мы составим. Литок вот сейчас с этой стороны. Значит, он будет с этой стороны же. С противоположной стороны, чем этот литок. И пчелы отводка, они работают как бы на свой литок. Молодые пчелы, они переходят вниз к матке. Здесь же матки уже не будет, мы же клетку с маткой уберем. И пчелы молодые, а пчелки будут выходить из расплода, они будут переходить туда вниз и работать уже на этих корпусах, мед будут помогать носить. А уже старые пчелы, которые привыкли к этому литку, они работают вот на этих рамках. Пчелки будут выходить, они будут эти ячейки заносить медом. Вот почему у меня этот корпус тоже с медом. Магазины с медом. Так, теперь я вам покажу, что у нас делается. Так, с отводком разобрались. Покажу, что у нас делается. Вот тишина какая стала. Потемнело. Значит, нужно снять. Оставь, снимем. Немножко повернуть сюда, чтобы видно было. Так, мы сейчас снимем магазины. Ну, здесь вот тяжелый магазин уже и снег собирается. Теперь можно показать. Значит, я здесь поставил противоворотозные полоски, поставил вощину. Вот сейчас я покажу, чтобы дождь не пошел. Вот как они отстраивают вощину. Вот вощина. Видите, отстроена хорошо. И здесь уже открытый расплод. Матка засеяла яйцами. Так, ну вот. Так, что у нас представляет собой расплодные рамки? Вот на какой стадии уже расплод. Ну вот, посмотрите, видите. Вот расплодную рамку. Вытягиваю, видите. Уже расплод есть. Матка, это вот свящевая матка. Расплодная рамка. В принципе, тоже расплод. Разбушевались, разволновались. Так.
Ну, сейчас мы поставим все на место. Значит, вот я вам рассказываю. И по 2 полоски мы поставили и зажали планочками полоски. Полоски мы ставим экологически чистые, чтобы мед был чистый. Полоски экопол ставить. Вот. Они, я заметил, что они эффективно действуют в тот период, когда расплода не закрытого, почти открытого расплода матка стала работать, яйца появились. И молочком пчелы стали личинки кормить. В это время расплод не закрыт, я ставлю такие полоски. То есть эффект вот от такой технологии борьбы против воротоза именно в период, когда нет расплода, очень эффективный. Я это вот на практике своей это испытал и ввел такой метод в свою практику. Когда нет расплода, ставлю экологически чистые противоротозные полоски. Очень хороший эффект дает. Теперь, что мы предполагаем делать, какая по методике работа у нас предстоит. Нужно соединить основные семьи, где уже матка работает, есть расплод, где они собирают мед и складывают нектар в магазины. Нужно соединить с отводком. Как я уже сказал, убираем матку в клетке, вырезаем маточники, кладем разделительную решетку и ставим наверх этот отводок. А клеточку, скажите, куда вы деваете? Остается в отводке или вы убираете? Клетку с маткой из отводка убираем. Убираем со всех семей. Заранее пчеловоды просят меня продать этих маток, они же все равно пропадут. Я им недорого продаю этих маток. Выбираем мы лучших маток от лучших семей. Я продаю, уже так рассказываю пчеловодам, что эти семьи очень хорошие, матки еще хорошие, они еще год послужат, еще отработают. Убираем. Здесь маток в отводках нет. Матка одна, молодая, работает в основной семье. Одна. Через разделительную решетку матка не может снизу перейти в этот корпус. Она не может через разделительную решетку. Если бы она прошла бы туда, она бы работала в том корпусе. Пчелы бы ее приняли, а внизу пчелы по мере выхода расплода они забивали бы пергой, там бы мед не складывали. И даже в магазинах мед бы не складывали. То есть мы бы в производительности таких вот медовиков проиграли бы, если бы матка перешла вверх, в верхний корпус в отводок. А так разделительная решетка кладется, и матка не может туда пройти. Она работает только в нижнем гнездовом корпусе. Все остальные магазины, они складируются медом. Также и большие рамки в отводке тоже медом. Забиваются медом, полные рамки медовые. И потом уже мы откачиваем этот мед. Он уже созреет, в августе мы его откачиваем. Владимир Васильевич, а матка из гнездового корпуса может перейти в магазины и там работать? Как правило, матка из гнездового корпуса в магазины не переходит. Потому что в магазинах рамки небольшие. И пчелы быстро заполняют ячейки медом. И не дают матке там обосноваться и не готовят там место. Они, пчелы, накапливают там мед, а мед из гнездового корпуса уже заранее они переносят в магазины. И
места готовят в гнездовом корпусе. Я как-то показывала вам в одном из видео, что чтобы матка начала работать на рамках в гнездовом корпусе, пчелы ей готовят место. И вот на каждой рамке пчелы готовят место. А мед, если он лишний, мешает им, они переносят в магазины. Поэтому все там подготовлено для работы, а идет взяток, пчелы магазины забивают ячейки нектаром, медом, и матка никак туда не переходит, ей нет возможности, пчелы не готовят место. И только медовые рамки стоят в магазинах. Я вам рассказал работу, какую мы еще будем делать, какую сделали. На этом все. До свидания. Не забывайте подписываться на мой канал, овладевайте моей методикой работ и будете всегда с медом. До свидания.